Ты весишь 9 килограммов, примерно как небольшая домашняя кошка. Но когда ты идешь через саванну, леопард уступает тебе дорогу. Не потому что боится, потому что помнит прошлый раз. А прошлый раз закончился тем, что зверь весом в 50 килограммов отступил от зверя весом в 9, и оба остались живы. Леопард сделал правильный выбор. Но до этого момента несколько месяцев ты только появился на свет. Ты рождаешься слепым и голым. Вес около 200 граммов. Длина 12 сантиметров. Мать несет тебя в нору, вырытую в твердом грунте на глубину до 3 метров. Снаружи сухой буш Южной Африки, температура под 40. Внутри темно, прохладно и пахнет землей. Это твой мир на ближайшие несколько недель. Тебе 8 недель. Глаза открылись. Мать приносит еду, ящериц, личинок, мелких грызунов. Молоко дополняет рацион, но ты уже начинаешь понимать, что такое мясо. Нора меняется каждые несколько дней, мать переносит тебя в новое место. Это не непоседливость, это безопасность. Запах гнезда привлекает хищников. Пятнистая гиена учует старое лежбище за сотни метров. Уже сейчас в тебе формируется то, что сделает тебя самым бесстрашным наземным млекопитающим на планете. Не сила, не скорость. Кожа. Твоя кожа 2 сантиметра толщиной на загривке. Она не просто плотная, она подвижная. Она скользит по телу. Когда хищник схватывает тебя за шею, ты разворачиваешься внутри собственной кожи и кусаешь его в нос. Это не метафора, это биология. Анатомическая особенность, которой нет у других куних. Тебе 3 месяца. Мать начинает брать тебя на охоту. Ты весишь чуть меньше килограмма. Она от 7 до 12. Первое, что ты видишь на воле, как она вскрывает термитник голыми когтями. Когти 3 сантиметра, плотность, как у сапожного ножа. Термитник из спрессованной земли и слюны, твердый, как асфальт. Она разбирает его за минуту. Ты смотришь и запоминаешь. Тебе 5 месяцев. Ты пробуешь сам. Первый термитник тебе не по силам. Когти еще недостаточно развиты, угол неправильный. Ты царапаешь поверхность — ничего. Пробуешь снова. Матери рядом нет, она ушла за 200 метров, раскапывает что-то свое. Через 40 минут у тебя получается небольшой пролом. Внутри — личинки. Первая самостоятельная добыча невелика, но важен не размер. Важно, что ты сделал это сам. Тебе 8 месяцев. Ты весишь около 4 килограммов. Мать показывает тебе, как работать с пчелами. Большинство млекопитающих обходят пчелиные ульи стороной. Ты идешь к ним напрямую. Пчелы жалят. Обычная шкура пропустила бы яд, твоя гасит большую часть. Некоторые укусы достигают мордочки, ушей, глаз. Ты прижмуриваешься и продолжаешь копать. Мед, личинки, воск — все идет в пищу. Ни один другой наземный хищник сопоставимого размера не разрушает ульи диких пчел регулярно и целенаправленно. Здесь стоит сказать о медоуказчике. Медоуказчик — небольшая птица, индикатор, умеет находить ульи, но не умеет их вскрывать. Ты умеешь вскрывать, но тратишь время на поиск. Птица летит перед тобой, кричит, зависает над деревом с ульем. Ты раскапываешь. Птица получает воск и личинок после тебя. Это взаимодействие не дружба и не сотрудничество в человеческом смысле. Это два вида, которые решают разные задачи одной цепочкой действий. Ему выгодно, тебе выгодно, и этого достаточно. Тебе год. Мать уходит. Не постепенно, резко. Один день ты с ней, следующий нет. Ее территория и твоя отныне не совпадают. Это не изгнание, это структура вида. Медоеды живут поодиночке, каждый на своем участке, от 500 до 800 квадратных километров. Ты начинаешь ходить новые маршруты, не потому что знаешь, что делаешь, а потому что инстинкт ведет тебя по незнакомому запаху. Ты ищешь незанятое пространство. Тебе 1,5 года, ты весишь 7 килограммов. Шерсть на спине стала серебристо-белой, на брюхе черной. Этот контраст виден издалека. Большинство животных используют маскировку, чтобы слиться со средой. Ты используешь заметность, как предупреждение. Твоя окраска говорит: «Я не прячусь, у меня нет причин прятаться». Первый серьезный конкурент — молодой самец медоеда на краю твоей формирующейся территории. Вы встречаетесь у норы, которую ты только начал рыть. Оба выгибаете спины, распушаете хвосты, трещите анальными железами. Запах резкий, мускусный, несмываемый. Большинство встреч заканчивается здесь. Один уходит.
В этот раз уходишь ты. Территория еще не твоя по-настоящему. Ее надо заработать временем и километрами маршрутов. Тебе 3 года. Ты в полном расцвете. Вес 9-10 килограммов. Длина тела 75 сантиметров. Плюс хвост 20. Твои челюсти смыкаются силой, которой достаточно, чтобы раздробить панцирь черепахи. Ты ешь черепах. Ты ешь скорпионов. Ты ешь кобр. Кобры — отдельная история. Яд африканской кобры убивает собаку за 20 минут. Тебя он вырубает на несколько часов. Буквально. Ты падаешь, теряешь сознание, лежишь. Потом встаешь и доедаешь змею. Механизм этой устойчивости исследован. В твоих никотиновых ацетилхолиновых рецепторах мутация, которая блокирует связывание нейротоксина. Та же мутация есть у мангустов и у ежей. У тебя она работает мощнее. Сейчас конец сухого сезона. Ты идешь по краю высохшего русла реки. 5 часов, 12 километров, 7 нор по дороге. Одна чужая, ты ее обнюхиваешь и оставляешь. Впереди движение. Молодой леопард, самец года 2, лежит на камне. Он видит тебя, ты видишь его. Ты не меняешь маршрут, ты идешь прямо. Леопард опускает голову, поворачивается боком, делает вид, что смотрит в другую сторону. Ты проходишь в 12 метрах. Это не случайность. Молодые леопарды иногда пробуют напасть на медоедов, взрослые — редко. Разница простая, взрослые уже пробовали. Через 2 дня в этом же районе тебя фотографирует человек с камерой. Большой, пахнет металлом и еще чем-то химическим. Ты останавливаешься, смотришь, человек замирает. Ты нюхаешь воздух, разворачиваешься и уходишь в кусты. Он не интересен тебе и не опасен. Просто еще одна часть пространства, которую ты проходишь насквозь. Медоед присутствует в фольклоре народов банту как символ неустрашимости. В некоторых традициях охотники носили его шкуру или когти как амулет перед схваткой. Смысл понятен. Ни сила, ни размер. Готовность идти вперед без расчета потерь. Зулусские воины называли храброго человека медоедом. Это самое точное сравнение, которое можно сделать. Может, люди просто называли своими словами то, что видели. Ты об этом не знаешь. Ты просто идешь к следующему улью. Сейчас медоедов на планете относительно немного. Точная популяция неизвестна из-за размера территорий и скрытного образа жизни. Но вид внесен в список вызывающих наименьшее беспокойство по классификации МСОП. Это хорошая новость, но не повод расслабляться. Главные угрозы — потеря среды обитания, попадание в капканы, расставленные на других животных, и уничтожение как вредителя пасеками. В странах, где медоеды регулярно разоряют ульи фермеров, их отстреливают без ограничений. Без медоеда саванновые экосистемы теряют одного из немногих животных, способных регулярно разрушать термитники и улья, то есть перераспределять ресурсы, к которым большинство видов не имеет доступа. Это небольшая, но незаменимая функция. Тебе 7 лет. Ты идешь по тому же руслу, по которому шел 3 года назад. Маршруты у тебя одни и те же. Ты знаешь каждую нору, каждый улей, каждый термитник на сотни километров вокруг. Сзади никого. Впереди запах меда. Ты ускоряешь шаг. 9 килограммов. Один. Без страха. Спасибо за просмотр, друзья. Надеюсь, вам понравилось это видео. Пишите комментарии, про кого сделать следующий выпуск. Ставьте лайки и нажимайте на колокольчик. Подписывайтесь на канал, а также на телеграм-канал, в котором очень много всего интересного. Ссылка в описании. До скорых встреч!